Долгое время меня мучила проблема храпа, а еще больше от нее страдала моя жена, которая нередко от этого просыпалась и начинала меня всячески подталкивать. Однако, совсем недавно, от своих друзей, я узнал очень эффективный способ решения данной проблемы. Устройство антихрап с AliExpress. И, буквально, сразу же, мой храп просто прекратился. Теперь, моя жена спит спокойно, а я тем более. Желаю вам победы над храпом. Ссылку найдете под этим роликом в описании. Благодарю за внимание. Подписывайтесь на мой канал. Берегите себя. Ваш Дом Советов.